середины надо передвинуть. Так, надо обязательно чуть-чуть носить лучку здесь, сюда. Ага, вы, наверное, влипанули, не надо, она темнее, чем. Вот здесь что-то какая-то путаница пошла. Угу, на сгибе там страница. Я поняла. Что и волосы там помягче стало. Там рука уходит назад. И идет очень большое сокращение. Локоть назад пошел, сокращается. И сейчас сокращается, и на нас идет уже у нас такие с волосами с этой стороны. кисть руки. Даже как вода прилегает к телу, срез вот этот, он четко ложится по мышцам. Вот там это видно.